Вы смотрите актуальное интервью, в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Первая точка кипения агентства стратегических инициатив открылась в Москве в 2013 году. Пространства предназначены для ученых, бизнесменов, госслужащих, общественников, студентов. В точках кипения они могут делиться опытом, итогами работы, совместно прорабатывать новые модели развития. Сегодня общее количество точек кипения в стране охватывает более 170 площадок в более чем 90 городах России. 27 октября исполнилось 3 года пространству коллективной работы «Точка кипения» СВФУ. Гостья в студии Елена Афанасьева, программный директор «Точки кипения» Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Елена Леонидовна, здравствуйте. Здравствуйте. Вот как и с какой целью создавалась «Точка кипения» в СВФУ? Вот какие результаты можете отметить за 3 года работы? Точка кипения Северо-Восточного федерального университета была создана в 2020 году. И этому предшествовал проектно-образовательный интенсив «Остров-2019», который прошел на базе Скалтеха, Сколковского института технологий в городе Москва. В этом проектно-образовательном интенсиве участвовала команда университета под руководством ректора Анатолия Николаевича Николаева. И было подписано соглашение как раз с агентством стратегических инициатив и платформой национальной технологической инициативы, в котором было обозначено намерение создания точки кипения в Северо-Восточном федеральном университете. В целом необходимо отметить, что работа агентства и национальной технологической инициативы стартовала в 2019 году как раз в отношении создания точек кипения на площадках университетов, для того, чтобы вовлекать молодежь в тематику технологического предпринимательства. И, казалось бы, 3 года – это срок такой небольшой, может быть, даже несерьезный на первый взгляд, но для точки кипения существует традиция отмечать ежегодно свои дни рождения. Вот представьте себе, что 170 точек кипения уже в этом году отмечают свои дни рождения. И подводить итоги, приглашать свои самые активные сообщества и строить план на будущее. За 3 года у нас проведено более 1000 мероприятий, более 36 тысяч посещений нашей площадки мы зафиксировали и более 17 тысяч уникальных участников. Причем это не только студенты, это и школьники, и жители нашего города, ученые, исследователи, предприниматели. Ну вот точка кипения, понятие на слуху. А вообще, зачем нужна точка кипения? Что происходит внутри? Хочется здесь узнать подробности. Точка кипения, как уже отметили, это пространство коллективной работы. Это вот действительно такой новый формат. Мы привыкли к тому, что в университетах есть аудитории, лекционные, лаборатории, практикумы проводятся, семинарские какие-то аудитории. Но для как раз организации коллективной работы пространств было недостаточно. И вот появление таких пространств позволяет как раз организаторам мероприятий трансформировать пространство под свои потребности. Наши пространства оборудованы мультимедиа, мы проводим онлайн-трансляции. Кроме этого, оборудованы всем необходимым техникой. Техникой, флипчартами, допустим, для организации групповой работы. И, конечно же, это наличие цифровой платформы «Лидер IT», где организатору очень удобно создать мероприятие, зарегистрировать участников, собрать цифровые следы, скажем так, по итогам проведения мероприятия, и даже сформировать бейджи и выдать сертификаты участникам. Все это делается на электронной основе. Конечно же, руководство университета видит создание точки кипения как некой точки, где начинаются изменения в университете, где рождаются новые идеи. И запрос на наше пространство очень большой. Мы, к сожалению, иногда вынуждены отказывать на поступающие запросы, потому что занята площадка, забронирована на месяцы вперед. И университет делает все возможное для того, чтобы таких площадок становилось больше. У нас появился центр, например, студенческих инициатив в главном учебном корпусе. Меняются библиотечные пространства научной библиотеки СВФО. Поэтому, это точка начала изменений. Точка кипения СВФУ с прошлого года участвует в реализации федерального проекта «Платформа университетского технологического предпринимательства». Расскажите об этом проекте подробнее.
Действительно, в 2022 году был запущен такой крупный федеральный проект. Он разнонаправленный, да, там несколько основных направлений можно выделить. Это создание стартап-студий, создание предпринимательских точек кипения, поддержка реализации акселерационных программ в вузах, да, и проведение тренингов для развития, скажем так, предпринимательского типа мышления, да, для студентов. Вот. И в прошлом году по итогам участия нашей команды в проектно-образовательном интенсиве «Архипелаг» в городе Севастополь наш университет подготовил 2 заявки, и было выиграно 2 гранта. Да, грант на проведение акселератора «24 шага». Это наши коллеги Центра технологического предпринимательства «Орех» университета. И второй грант – это на создание предпринимательской точки кипения. Наш грант, он рассчитан на 3 года. Сейчас у нас завершается 2-й год, и у нас уже есть первые результаты. Это более 70 мероприятий и более 2000 уникальных участников. Да? То есть это не количество посещений, а именно те уникальные студенты, сотрудники, которые пришли на наши мероприятия. И проводим мы, конечно, программу не только своими силами, да, не только силами университета, но и при поддержке институтов развития нашей республики. Это, конечно же, наши коллеги из Технопарка Якутии, Фонда развития инноваций, IT-парка, Якутского научного центра, Сибирского отделения Российской академии наук. Ну некоторые проекты вы уже назвали. Все-таки какие реализованные проекты, может быть, стартапы, студентов, молодых ученых вы могли бы отметить за эти 3 года, созданные именно в точке кипения? Вопрос очень хороший и очень сложный на самом деле для точки кипения, потому что даже не все взрослые стартапы преодолевают долину смерти, да? То есть выживаемость стартапов очень-очень низкая. Но это не означает, что те учебные проекты, которые сейчас студенты разрабатывают в точке кипения, они, скажем так, заканчиваются ничем. Самое главное, ребята приобретают опыт прежде всего командной работы, опыт взаимодействия с экспертами, опыт, скажем так, коммуникации с профессиональным сообществом, да, потому что к нам приходят и проектные наставники, и трекеры, и эксперты именно из тех сообществ, которые ведут какую-то предпринимательскую деятельность. У них уже есть практический опыт. Это один момент. Но среди проектов я бы хотела выделить, проекты, например, по Фуднету. Да, в прошлом году у нас очень активно участвовали студенты Института естественных наук. У них был проект назван так «Десерт без сахара». Да? И ребята в жюри представили даже прототипы. То есть они приготовили то желе без сахара, да, и очень впечатлили тем самым наших экспертов, потому что прототип — это уже очень хорошо. Это первое. Второе наше достижение в этом году — это команда NeoBrand, которая впервые за годы участия нашего университета в проектно-образовательных интенсивах вышли на федеральный демо-день. Да? То есть они прошли отбор по всем своим показателям, которые были представлены на онлайн-платформе, и по результатам экспертной оценки прошли отбор и участвовали в демо-дне. Ну и кроме того, выпускники нашего интенсива, они в целом всегда около и вокруг тематики технологического предпринимательства, участвуют в акселераторах в дальнейшем, а в этом году большой сетевой онлайн-фестиваль прошел по техпреду, Технокод называется, 16 мая. И я с удовольствием подчеркну, что одна наша команда вошла в топ-30 команд среди 353 команд со всей страны, которые принимали участие на 60 площадках, 60 точек кипения принимали участие, в топ-30 по результатам квиза, именно по технологическому предпринимательству. Это очень хороший результат, это отличный и даже немножко неожиданный был для нас результат, но ребята были очень счастливы, что это является действительно результатом участия в наших мероприятиях и погружения в эту тематику. Не секрет, что Якутия в сфере IT среди лидеров России. Да, вообще сейчас зачем нужно развивать технологическое предпринимательство в вузах? Как вы считаете? На самом деле вузы нацелены, да, традиционно на образование и науку. И это, в принципе, те задачи, которые обществом воспринимаются, как норма, можно сказать. А технологическое предпринимательство вдруг действительно почему? Во-первых, споры эксперты давно ведут о том, кто такой предприниматель, что такое предпринимательство. Говорят, предприимчивый человек, да? Он таким родился, он этому обучился, да, в результате чего он действительно стал предприимчивым. На самом деле сложно, наверное, сказать, что
человек закончит какие-то курсы, получит диплом и вдруг станет предпринимателем. Да, действительно, не всем это дано, но можно, я считаю, научиться думать как предприниматель, действовать как предприниматель и брать на себя ответственность как предприниматель. Да? То есть это действительно вот те навыки, которые можно освоить. Которые можно освоить, именно вот повторяя, изучая опыт, набивая свои шишки, да, значит, свои ошибки приобретая. Вот, это действительно можно приобрести. И вот технологический предприниматель в ВУЗе, да, это на самом деле человек, который обладает системным мышлением, который понимает и общается, понимает специфику исследований, да, общается с учеными, который знает о том, какие работы научные проводятся, который общается с предпринимательским сообществом. И он может что сделать? Собрать команду, найти единомышленников, привлечь необходимые ресурсы, провести переговоры, да, и запустить проект в реализацию. Инновации становятся инновациями тогда, когда они касаются нашей повседневной жизни. Они ее меняют, повседневную жизнь. Появился сотовый телефон, наша жизнь изменилась. Вот инновация внедрена. Соответственно, вот если научные разработки и патенты ложатся в стол, это никому не интересно сегодня. Если мы хотим стать страной, которая действительно конкурентоспособна по стратегическим технологиям, да, если мы хотим изменить к лучшему жизнь наших людей, сделать ее комфортной, безопасной, нам нужно инновации внедрять. И для этого вот как раз мы готовим, да, технологических предпринимателей. А вообще, насколько современные студенты заинтересованы в предпринимательстве, да, вот, и чем может помочь студентам ВУЗ в этом направлении? Вы уже кое-что перечислили, может быть, дополните. Студенты хотят. Но самое первое, с чем ребята сталкиваются, ну и в принципе любой человек сталкивается, это страх, неуверенность, да, и опасения по поводу того, как воспримут мою идею, кто ее поддержит и так далее. И первое, что делает в этом плане университет, он проводит различные активности. Причем мы начинаем со школьной скамьи. У нас отличная коллаборация с Домом научной коллаборации, извините за тавтологию, Северо-Восточного федерального университета тоже, и университетский лицей, да, специализированный учебно-научный центр. Буквально в эти дни проходит кейс-турнир для школьников, да, Арктика, территория сотрудничества. И ребята вот решают конкретные задачи, кейсы и предлагают свои решения в виде проектов. То есть это начинается со школьной скамьи. Почему сейчас об этом говорю? Да? Вот мы же все-таки ориентированы прежде всего на студенческую аудиторию. Но дело в том, что ребята уже вот за это время, буквально вот 3 года, они растут, завершают обучение в школе, поступают в университет. И вот те ребята, которые участвовали в таких мероприятиях, у них уже этой неуверенности нет, можно сказать, да, и они к нам возвращаются, потому что это затягивает. И возвращаются даже уже в роли проектных наставников школьных команд. Да, вот у нас есть прямо новая, скажем так, группа, категория, да, проектные наставники Дома научной коллаборации. Мы расположены в одном пространстве, рядом и очень тесно сотрудничаем. Второе препятствие, с которым сталкиваются студенты при вот разработке своих проектов, это поиск единомышленников, потому что надо собрать команду. Причем команда чаще всего такого междисциплинарного характера, смешанная, да, и лучше и дольше выживают те команды, которые состоят из студентов, например, разных факультетов или разных специальностей. И вот как раз на наших мероприятиях они знакомятся, мы стараемся вот этот формат поддерживать и находят своих единомышленников. Плюс к этому университет дает еще и экспертную обратную связь, приглашая в качестве экспертов вот, действующих предпринимателей. И третье, это, конечно же, ресурсы. Да? Действительно, в нашей республике очень развита инновационная экосистема, да, в отличие, возможно, от некоторых регионов. И поддержка идет в полной мере. Да? Акселератор у нас есть B8, да? У нас в университете есть акселератор 24 шага. Вот. Это все ступеньки вот, как раз для будущих предпринимателей. И, кроме того, вот Фонд развития инноваций, Технопарк Якутия, они поддерживают участие студенческих команд в различных технологических конкурсах, и университет тоже в этом плане подготовку студентов осуществляет. Наш Центр технологического предпринимательства «Орех» на самом деле, да, очень большую работу проводил с 2012 года. И большое количество резидентов как раз прошли все эти ступени.
Поэтому вот три таких барьера и три вида поддержки предлагает сегодня университет начинающим технологическим предпринимателям. Ну что ж, вроде бы 3 года, срок небольшой, но уже достигнуто многое. Елена Леонидовна, желаю дальнейшей успешной работы на благо нашей республики, ну и, конечно же, побольше студентов с реализованными проектами. Спасибо. А я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.